такой вот звук у нас, как от скрипки. Обычно в каретке, на обычном велосипеде такого звука нету. Как жалостливый песик. Да, обычно такого вообще нет на велике. Такое ощущение, как будто где-то отсюда звук, где датчик. О. Угу. Сейчас попробуем снять шатун и выяснить. Это заказывали где? Ну, в Москве, да. А. Там за доставку сдэх, но это не считаю. Ну, сдэх сколько там? 1200-3, наверное? 3400. Ну, нормально. Там сами с коробки собирали? Да, там только... Колесо уже было, наверное. Да, только руль надо было прикрутить и колесо. Ну, педали еще прикрутить надо было. Вот эту еще штуку. Вот здесь вот эти вот, они криво. Ну, то есть они прямо сделаны, а надо, чтобы они чуть-чуть изогнуты были. Ну, то есть вот эта вот фигня. И вот звук, то есть, идет не от каретки, а где-то вот здесь. То есть как от датчика этого. Потому что каретка у нас закрытого типа, промышленный подшипник, все под пыльниками. Грязь туда попасть не могла. Это такой вопрос, почему вот такой скрип? Ну, это после воды. Вот, когда тут ливень такой охрененный был. Я как раз под него попал, весь насквозь мокрый, думал, замкнет, там перемкнет, а нет. Он нормально защищен от воды, получается. Ну, кроме этой фигни. Именно оттуда, с левого шатуна звука нет никакого. Ну, вибрация прям отсюда, по да. этой пластине идет. Я так понимаю, это магнитная вся история. Вот это датчик и металлические вот эти штучки у нас, да? Угу. Она считывает за счет магнита. Вот такой звук у нас. И когда вот трогаешь вот этот датчик, он прям вибрирует. Угу. Он металлический, да? Пластик. Почему этот звук? То есть как будто, кстати, вот сверху сними. Вот. Металлическая опора каретки идет, да, вот этот стакан. Трет об пластик. И вот это трение от пластика вызывает такой звук. Можно попробовать чем-нибудь смазать это место, вот там. Если только каким-нибудь солидолом густым, потому что оно чтобы вымоется. Вымоется, да. Вот. Потому что у нас вот эта часть неподвижная, а вот этот пластик подвижный. И создается трение и вызывает звук. Вот в это место. Она более такая проникающая. Так, этот датчик. Ничего страшного. Если под дождями ездить, ничего страшного, думаю, если чуть-чуть намокнет. Так, что тут? Вот обратно мы крутим педаль. Звука нет. И попробовать обезжиривателем протереть датчик. Я вот с таким вообще не сталкивался. Что тут может быть у нас? Пробуем протереть обезжиркой. То есть тут получается не совсем как у обычного велосипеда. Ради интереса бы я даже этот датчик, видите, не снять. Вот тут маленькими саморезиками закреплен. Но тут из-за рамы не подлезть. То есть и съемником каретку тоже не снять. Как будто оно просто выходит вот так, да? Вот. Вся эта история у нас. Теперь посмотрим. Мы сняли. Видите, вообще звука нет. Значит, из-за этой пластиковой фигни. Да, то есть вот эта пластинка, она издает вот этот скрипящий звук. Обо что-то И трется. это магнитная. То есть даже сама пластинка магнит. Вот, при Ну да, там вот эти вот они и есть магнитики. Магнитные такие, да.
это у нас вызывает скрип. Сейчас мы попробуем почистить. М, 2011 написано. Все, звука нет. Тогда ее... Возможно, Она опять намокнет и опять будет скрипеть. возможно, вот сюда, может, какая-то часть попала. Хотя, если был бы песок, не было бы такого скрипа. Может туда литолы попробовать мазнуть. На эту часть, ну, можно попробовать. Такая специальная смазка для подшипников. Вот это Хотя бы- место, посадку саму, да? Где у нас идет соприкосновение. То я смотрел там только обзоры этих, которые продают их. А именно владельцев там может 1-2 видео вообще. Ну, Ничего можно нет. даже видео продавцу скинуть потом. Мгм. Благо, что она легко это. Да, просто защелкивается. Еще раз покрутим. Мгм. То есть вот, я уже по звуку определил, что это не Мгм. каретка. Сейчас здесь не все так страшно, как нам казалось. В целом ставим обратно переднюю звезду и уже проверяем снова после установки. Еще заметил фигню такую. Рама какая-то, она колеса друг к другу как будто бы очень близко расположены, и когда ты крутишь педалью, ты постоянно задеваешь вот об это. Вот эту часть? Да, особенно когда педали? поворачиваешь, да. А, Ну ну и когда да. ровно, то понятно, фиг с ним. Мгм. А поворачиваешь руль чуть-чуть, крутишь педали, все. Ну, кстати, может быть такое тоже, да. То есть я вот думаю, что надо будет менять крыло вот это переднее. Так. Накидываем цепь и затягиваем болт. Шестиграннику. Я видел на Озоне, на Валбересе сигнализация для велосипеда. Ну вот она и есть, эта фигня. Ну когда докоснулся до велосипеда, Да. сразу она запищала. Просто какой смысл? Она запищала, эту фигню вынул, выкинул и Ну, поехал. Тут, если в магазин идешь, чисто на брелке увидел. Ну да, чтобы отпугнуть. Да, может отпугнуть. Ну что, теперь чуть-чуть прокрутим, проверим. Все, звук пропал, проблема решена. Угу. Надо попробовать это. Прокатиться. Да. Ну, просто хотя бы сейчас. Мотор. Да. И посмотреть, как он будет Ну да. считывать информацию. Да. Скорость показывает. Ну все, вот он начал крутить. Да, вспомогательно работает. Все четко. Значит, в этой пластиковой фигне. И как будто бы она там даже не видно, что, за что она касалась-то. Она вообще ни за что не касалась. Возможно, в то место, куда мы устанавливали, да,
эту пластиковую фигню. Если мы бы ее не снимали, звук бы остался. А, видимо, под эту часть что-то попало. Влага какая-то, может, песочек. Но очень странно, почему только когда в одну сторону крутишь, звук идет, а в другую сторону звук не идет. Ну, в другую тоже был такой писклявый еще. Здесь такой он более тихий, а в ту он такой. Ну, в общем, теперь знаем, что для решения этой проблемы нужно снять шатун и почистить, так скажем, вот этот пластиковый датчик. Вот отсюда видно. Такая узконаправленная проблема.